пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, и в танцы унесет. Никто не узнает, куда пропадали. Мы пчелами летали до утра. Жужжали, жужжали мы над этажами. Меня опьянила луна. Мы просто пчелы. Мы просто пчелы. На все готовы. На все готовы. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, и в танцы унесет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, и в танцы унесет. Где бы ты ни был, с кем бы ты ни был, небо поможет нам ярким рассветом. Все, что захочешь, себе подарю. Музыку, света, море, волну. Давай отложим с тобою дела. Музыка двигает наши тела. Сердце пронзила пчела. Я полюбила тебя. Мы просто пчелы. Мы просто пчелы. На все готовы. На все готовы. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, и в танцы унесет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед, а мне повезет, и в танцы унесет. Матки среднерусской породы. Иван Иванович, второй Иван Иванович, Иван Иван старший. Не просто среднерусский. Иван- Вишерская популяция. Вишерские Да, популяции. второй Иван Иванович. Так. Все, маточку забрали, свиту Да. посадили. Уважаемые пчеловоды, мы находимся в лаборатории Харина Александра Николаевича в Пермском крае. У него замечательная лаборатория. Вместе с нами генеральный директор Аписфера М. Богомолов Кирилл Викторович. Мы давно сотрудничаем с ними, вместе живем одними мыслями, чтобы развивать пчеловодство Российской Федерации. В данном случае мы подготовились к инструментальному осеменению маток. Вот все инструменты. Поставляет его Богомолов Кирилл Викторович. Харин Александр Николаевич купил вот это оборудование, и успешно ведется инструментальное осеменение маток. У Харина Александра Николаевича вот большая, очень большая пасека. Это видно с пасеки, с окна даже вот с лаборатории. Потом общий кругозор еще мы покажем его пасеку. Большое спасибо генеральному директору Аписфера М. Богомолову Кириллу Викторовичу за
такое большое дело, которое они делают. В общем, сообща, у них все хорошо получается. Я думаю, вы принесете тоже огромную пользу для развития пчеловодства Чувашской Республики. Ну, в данное время мы производим, то есть мы берем отбор спермы трутня для последующего осеменения маток. То есть вот сейчас все лишнее оборудование подготовлено для отбора трутня. То есть, соответственно, вот трутень, который мы уже сделали, мы сейчас приготовим. Вот капилляры, куда мы собираем, все собирали, сделали. Вот. То есть мы когда соберем сбор трутня спермы, следующим этапом мы осеменяем маток. То есть это делается в два этапа. Вот, осеменение маток мы производим чуть позже. В данное время это буквально там вчера это мы это дело сделали. Сегодня у нас погода вон испортилась, то есть дожди пошли, пасмурно. Погода настроится, возьмем еще трутня, сделаем еще спермы и будем осеменять матки. Матки у нас находятся вот здесь, в этом инкубаторе. Вот, в этом инкубаторе. Вот, мы берем, здесь осеменяем. Можно после анестезии опять в инкубатор и относим их, подсаживаем их обратно к пчелам. Вот как-то так вот выглядит вот первый этап отбора спермы у трутня. Маток мы получаем Паршакова Ивана Ивановича. Мы с ним знакомы давно. Я за последние 7 лет 3-й раз приезжаю в Пермский край, Красновишерский район за племенными матками среднерусской породы. Много маток через каждые 2 года закупаем. Плодных, неплодных пчелопакетов и так далее. Вот тут находится, оператор, покажите, пожалуйста, для вывода и хранения пчелиных маток. Вот температуру тут, Александр Николаевич, Ну, в среднем держится 25 градусов, когда здесь уже не в среднем 25 градусов. Это Вот. когда здесь неплодные матки. Да. Когда выводится, то есть выставляем 34,5 градусов. Да. Это, ну, здесь уже неплодные матки. Да, это... Сегодня уже у нас какое? 21 июля. Да. Остались уже в основном неплодные матки, Да. готовые для осеменения. Да. И сейчас будем показывать сейчас. Кирилл Викторович, будьте добры, покажите, пожалуйста, как вообще вы работаете. Главный специалист Российской Федерации по инструментальному осеменению маток, сам генеральный директор Аписфера М. Богомолов Кирилл Викторович. Я счастлив, что сотрудничаю с Харином Александром Николаевичем на 22-м конгрессе Апиславии. Мы стояли все вместе, вот троем. Потом Филипп Иван Николаевич, Ежи Грабский из Польской Республики, из Польши, и Пламен Христов, Пламен доктор. Христов из Болгарии. Уважаемые коллеги, я бы хотел несколько слов сказать об инструментальном осеменении пчелиных маток в целом. Необходимо сказать, что это единственный гарантирующий на 100% способ контроля над спариванием половых особей в пчеловодстве, поскольку пчелиные матки с трутнями спариваются в воздухе бесконтрольно, без участия пчеловода, вне улья, в радиусе от 2 до 15 километров от пасеки. Причем часто горные хребты и водные преграды не являются для них препятствием. Однозначную необходимость такого контроля осознали еще в 18 веке. Далее на протяжении всего 19 века очень много было сделано различных проб в данном направлении, но все они не увенчались успехом. Пробовали различными способами в помещениях различного объема размещать маток с трутнями, пробовали в стеклянных посудинах, каких-то аэродинамических приспособлениях, вплоть до того, что пробовали отрезанный копулятивный орган трутня
вводить в раскрытую жальную камеру матки. Все это было совершенно бессмысленно. И даже пробовали сок трутневой личинки впрыскивать в открытый маточник. Все эти опыты положительных результатов не дали. Наше опытно-конструкторское бюро возобновило такую работу в 2010 году совместно с ведущими учеными научно-исследовательского института пчеловодства, непосредственно с Анатолием Владимировичем Бородачевым, профессором, доктором сельхознаук, заведующим отделом селекции медоносных пчел. Что нужно сказать о деятельности нашего КБ? Прежде всего, мы провели сравнительный анализ в данном направлении. Было проанализировано почти 20 приборов по всем патентам мира. Мы установили те недостатки, которые существовали, выделили наиболее перспективное оборудование. Это оказалось польское оборудование, это не случайно, потому что Польша с 60-х годов примерно по 2000 являлась, без преувеличения, мировым центром изучения данной проблемы. У нас были установлены замечательные связи с польскими специалистами. Лично мне доводилось с профессором Ящинским контактировать. И впоследствии мы обнаружили замечательное оборудование профессора Ежи Грабского, но оказалось, что они физически были не в состоянии организовать серийное производство. Существенные инвестиции нашего конструкторского бюро позволили начать мелкосерийное производство в Польше. Впоследствии мы приобрели лицензию, и сегодня производство полностью нам принадлежит на законных основаниях, и мы являемся правообладателями данного прибора. В 2014 году мы запатентовали успешно этот прибор, и сегодня являемся единственными правообладателями в данном направлении. Наше оборудование успешно используется, наши курсы успешно проводятся. Николай Петрович Пирожков участвовал в таком мероприятии. Думаю, Николай Петрович, вам понравилось. Александр Николаевич Харин, хозяин лаборатории, принимающая сторона, также участвовал в мероприятии в прошлом году. В Перми мы провели целых 2 мероприятия в 2012 и 2018 годах. В среднем проходит по 3 мероприятия в год, потому что для всех желающих просто не хватает мест. Также мы проводили семинары в странах ближнего и дальнего зарубежья. Все семинары имеют 3-дневный формат. Первый день это теория, причем теория достаточно расширенная. И второй, третий день это всегда практика, то есть работа с трутнями, работа с матками. Нашим ОКБ совместно с ведущими учеными Института пчеловодства и лично с профессором, ведущим польским ассиминатором маток Ежи Грабским, нами было создано 4 книги. Это 3 монографии и вот эта методичка, которые содержат не имеющие аналогов в мире фотографии макроснимки процесса осеменения, которые были сделаны мной во время работы в Польше и Германии в 2012-2013 годах. Эти снимки позволяют читателю полноценно воспринять ход процесса инструментального осеменения и даже позволяют многим обучаться самостоятельно, кто по определенным причинам не может посещать наши обучающие семинары. Очень важно, что эти курсы проходят совершенно бесплатно для покупателей нашей аппаратуры. Для обладателей сторонней аппаратуры, естественно, бесплатно работать мы не имеем возможности. И проводим по достаточно приемлемой цене, то есть от 20 до 27 тысяч рублей с человека за 3-дневный курс. Примечательно, что многие зарубежные обучающие программы предусматривают, что ассиминатор приезжает ученик со своими трутнями, со своими матками, а трутни привезти крайне тяжело, надо всю отцовскую семью транспортировать. Все наши курсы проводятся с предоставлением необходимого материала. То есть предоставляются трутни, предоставляются матки, мы даже ведем практические занятия по отбору трутней в специальный садок. Несколько слов о оснащении лаборатории. Лаборатория оснащена, я считаю, по последнему слову техники, однако здесь еще не представлено все, что необходимо и все, что приготовлено для ее дальнейшего использования и расширения. Инкубатор имеется, как для вывода, так и для хранения маток до и после осеменения. Также емкость для стерилизации элементов оборудования в СВЧ-лучах. Садок для трутней, который используется очень удобно, сверху через клапан наполняется трутнями. Далее сетчатой стороной устанавливается к окну и спереди имеет открывающуюся в пазах стенку прозрачную. Мы забираем трутня, выполняем с ним необходимые манипуляции, выполняем процесс поэтапной экуляции, далее забор спермы трутня. И при этом ни один трутень практически не попадает в помещение, потому что окружающее, если работаем днем, свет всегда сильнее, и все трутни стремятся вылететь на свет. Важно, что данная лаборатория по нашим рекомендациям имеет систему освещения, оборудованную должным образом, так как над местом осеменения, над местом осеменатора категорически
нельзя размещать никаких источников света. Все источники света должны быть исключительно ниже уровня глаз осеменаторов, потому что невольно попадают какие-то блуждающие пчелы в лабораторию, трутни попадают, вылетая все-таки из садка, начинают летать, испражняться и очень быстро загрязняют всю аппаратуру. Это вот несколько слов по поводу лаборатории. Наркозный газ СО2, кстати, внедрил его впервые Маккинсон, американский ученый, до этого использовал эфир, но после такого наркоза половина маток погибала. А вот газ СО2 оказался наиболее оптимальным. Для его, так сказать, использования применяется редуктор, так как давление в баллоне слишком большое. После редуктора идет так называемый промывающий сосуд, который служит не только для определения скорости контроля, но и для увеличения влажности и подогрева газа. И уже газ поступает на опору маткодержателя со специальным газораспределительным наконечником, на который, собственно, насаживается капсула с маткой во время осеменения. Как Александр Николаевич уже сказал, на этапе отбора спермы мы все эти детали убираем с прибора, для того, чтобы исключить их загрязнение гемолимфы трутней. Я думаю, в будущем при расширении лаборатории будет выделена отдельная зона, отдельный микроскоп и отдельный станок, специально предназначенный для отбора спермы трутней. Что касается оборудования, как я уже говорил, оно на сегодня является лучшим в мире по данным нашего анализа, технического анализа, который был проведен профессором Ежеграбским, профессором Бородачевым из Института пчеловодства и лично мной. Доводилось нам работать на различных моделях оборудования, и вот придя к выводу, что это оборудование наиболее оптимально, вот эта польско-немецкая модель Ежеграбской тогда уже глаза, только тогда мы приняли решение инвестировать в это производство, наладили серийное производство и впоследствии, приобретя лицензию, перевели его в большей степени на Российскую Федерацию. И сегодня в России являемся единственными производителями настоящего официального оборудования, поставляемого по договору со всеми необходимыми гарантиями, документацией и так далее. Уважаемые коллеги, еще раз большое спасибо. Спасибо за теплый прием, в Пермском крае Российской Федерации. Я счастлив, что мы делаем такое большое дело для развития пчеловодства Российской Федерации. Вместе сообща. Большое вам спасибо. Это делается все для развития пчеловодства Российской Федерации.